Пань, а что ты делаешь? Костер жду. Да ну. Да. Пионерский костер. Надеюсь, загорится. Надо же, у меня в кармане коробок спичек лежит. Ну вот. Конечно, не рвал. Я ж тебе про что и сказал. Мам, я с той стороны еще не успел порвать. Что, с двух сторон зажить? А? С двух сторон зажить. Попробуй. Пань, что ты делаешь? С другой стороны поджигать. А, ну молодец. Ты серьезно спрашиваешь? Для прикола. Это просто новый сын. Ага. Так, с другой стороны поджег. Сейчас еще с одной подожди. Давай. О, как загорелось. Еще раз спроси, что я делаю. Пань, что делаешь? Александр Викторович. Еще раз. Паня, а зачем ты еще поджигаешь? Да ё-моё, блин, костер жгу! Ты снимаешь на видео, что ли? Я хочу со всех сторон. Ведьму будем сжечь. Ведьму сжигать будем. Какой видно? Так, еще отсюда, наверное, попробую. А, здесь не горит. Первая не загорелась. А вторая загорелась. Мам, ну хорошо же здесь порвано все, порвано. Здесь все затухло. Да, она вот не везде загорается. Трава сырая. Сейчас разгорится. Лежу в одном месте, хорошо загорится. О, все, на меня пепел пошел. Разгорелась тоже. Угу. Здесь тоже пошло. Пань, Сейчас. что как стоится? Мама дергает, а мы берем. Правильно. А, не хочу. Все, затухло. Затухло. Ох, какой свежий. Убирай голову. Я сказал, не будет гореть. Офигеть, смотри, что здесь уже. О, тепло уже пошло. Ну что он снимает, а? Я сфотографировать хотел.
Хорошо. Хорошо.